Камины Контура прежде всего ценят люди за их безопасность, за их надежность, эффективность и простоту в эксплуатации. Поговорим немножко более подробно. Чем же они так хороши, эти камины Контура? Инженеры Контура всегда заботятся о простоте эксплуатации, чтобы заказчик максимально получал позитивные эмоции владения камином. Прежде всего поговорим о тех нюансах, которые инженеры каминов Контура постоянно внедряют в новые модели. Перед нами две модели камина Контура одной серии 500. Это модель старой поставки еще, это новая уже обновленная версия той же самой серии 500. Дверки, раньше они были полностью чугунные снаружи, то есть дизайн такой, достаточно такой уже устоявшийся. А в новых моделях добавили выбор дверки, она может быть полностью стеклянной. То есть она является также чугунной, но стекло здесь установлено не изнутри дверки, а именно снаружи. Что придает камину более современный эстетичный вид. Второй момент — ручки. Всегда ручки раньше они были чугунные. Конечно, они не нагревались. И при эксплуатации требовалось использоваться специальной перчаткой. В новых каминах тоже они немножечко нагреваются, но уже не так сильно. Соответственно, можем, в принципе, рукой, даже без перчатки, в процессе эксплуатации камина открыть и закрыть. Покрытие – это специально запатентованное покрытие компании Контура. На ощупь она похожа, скажем так, на резину. Очень приятные тактильные ощущения и практически не нагревается, что очень, несомненно, большое удобство. Еще один момент, который невооруженным взглядом скрыт. Но если разобрать печь полностью, снять футировку, мы эти моменты увидим. Прежде всего добавлена функция автостарт. К примеру, если предыдущие модели каминов требовалось в момент первой растопки дверку всегда оставлять немножечко открытой, порядка 5-10 минут, зазор должен быть порядка 2 см для того, чтобы увеличить поток воздуха и для того, чтобы дрова быстро схватились. Что, несомненно, являлось неудобством, так как такой камин в эти минуты нельзя оставлять без присмотра, так как дверка неплотно закрыта, и какой-то уголек может все же выскочить. В новых моделях эту проблему решили. То есть внутри под колосником, под подом самого камина находится специальная биметаллическая пластина, которая, когда камин холодный, она находится в открытом положении, тем самым подает воздух именно под колосник. Колосник также имеет специальную форму, специальные каналы, по которым проходит этот воздух, и помогает быстрее разжечь первую порцию дров, не оставляя дверку открытой. То есть дверку можно полностью закрыть, уйти по своим делам и не боясь, что что-либо произойдет. Да, впоследствии по мере прогревания камина биметаллическая пластина будет перекрываться, тем самым полностью исключая подачу воздуха через колосник, а вся подача будет осуществляться именно сверху и на дожиг. То есть то самое подовое горение верхнее, о котором мы много говорили, и многие любят его за эту эффективность. Когда у нас камин, уже первая закладка дров прогорела, и нам необходимо добавить топливо, мы понимаем, что камин горячий, и, соответственно, эта биметаллическая пластина находится в закрытом положении. Есть вторая функция, называется быстрый розжиг. То есть, так как мы видим на дверце две ручки, одна, соответственно, отвечает за открывание дверки, вторая ручка отвечает за вращение колосника, и в момент, когда мы закладываем вторую порцию дров, открывая эту ручку, мы открываем второй дополнительный клапан, который также открывает нам поток воздуха под колосник, и тем самым позволяет вторую растопку также быстро и эффективно растопить при закрытой дверке. Это, прежде всего, конечно, тоже и безопасность. Следующий момент, самый, наверное, недооцененный вниманием многих производителей. Казалось бы, зольный ящик. Но что в нем можно придумать? Зольник и зольник – это ящик, куда сыпается зола. То есть раньше он выглядел вот таким образом. Просто небольшой ящик для сбора золы. Что же можно, казалось бы, в нем улучшить? Но инженеры каминов Контура подумали о том, что камин может эксплуатироваться, когда ваши домочадцы уже спят, и при очистке зольника вот этот скрежет, конечно, может многих раздражать. В новых моделях камина Контура зольник полностью бесшумным. Казалось бы, мелкая деталь, но
очень приятно, что инженеры заботятся о вас. У многих производителей, если обратим внимание на саму дверку, есть несколько ручек для регулировки горения. Там может быть их и 2, и 3. К примеру, одна ручка отвечает за колосниковое горение, вторая ручка отвечает за подачу воздуха на стекло, третья ручка может отвечать за вторичный дожиг. Что, естественно, конечно, это неудобство для заказчика и, как правило, приводит к неправильной эксплуатации камина. То есть люди начинают передвигать их в разных положениях, не вдаваясь, как это должно работать. То в каминах Контура все гораздо проще выполнено, то есть весь процесс горения регулируется одной ручкой, которая отвечает и за верхнее горение, и за вторичный дожиг. То есть одной ручкой мы весь процесс горения можем контролировать. Это на самом деле очень важно, так как вот практика показывает, что многие заказчики не читают инструкций, и когда регуляторов больше, чем один, люди просто путаются, в какое время, какую ручку, куда двигать, и по сути эксплуатируют камин неправильно. Вот. В каминах Контура всегда одна ручка управления, и она отвечает за управление всего процесса горения. То есть подача воздуха сверху, подача воздуха на дожиг полный. Вот. Все это производится одной ручкой. Причем очень точная и четкая регулировка. То есть буквально мы передвигаем ползунок влево либо вправо, пламя реагирует буквально доли секунды, мы тут же видим изменение пламени. То есть ее можно перевести как в минимальный режим, когда нам достаточно, скажем, для обогрева 3 киловатт, так и можем получить максимальную эффективность при киловаттности, скажем, там, от 7 до 9 киловатт. Достигается это сложным техническим решением, то есть воздух попадает в сам камин при помощи одного патрубка, как правило, который находится снизу. Его можно подключить на воздух подачи с улицы, либо же забирать также его из помещения, если нет такой возможности. Одна эта ручка регулирует, дозирует весь поток воздуха, который потом у нас попадает на стекло, на заднюю стенку для дожига, на боковые стеночки для дожига. Он распределяется в специальном, там за задней стенки есть там, как бы его назвать, наверное, распределитель, который дозировано, причем это очень важно, то есть процентное соотношение подачи воздуха строго дозировано для самого максимально эффективного горения. Сегодня мы попытались вкратце осветить шведские камины Контура. Если у кого-то остались вопросы, пишите их в комментариях, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал.